Всем привет! Рад вас видеть на своем канале Анатомия водного пола. И сегодня, как и обещал, буду показывать вам упражнения. Сегодня мы разберем базовую работу с резиной. Самые простые упражнения, которые подойдут как новичкам, так и любителям. Также это используют профессионалы на протяжении всей своей карьеры. Для ватерполиста резина – это очень важный инвентарь. С помощью нее можно очень хорошо грузить ноги, приводить их в тонус. Она не занимает много места, она не требует много места для работы. И в целом, я считаю, у каждого ватерполиста она должна быть включена в тренировку. С помощью резины можно приводить ноги в тонус после выходных, повышать выносливость, скоростные качества ног, силовые качества ног. Сегодня мы рассмотрим самые простые упражнения, которые выполняются. И также я вам дам рекомендации, когда их стоит выполнять. Для тех, кто не знает, продемонстрирую, что это за резина. То есть по факту обычная резина. Что нам от нее нужно? Сама резина. Длины она может быть у вас разной. Лучше по жесткости брать среднюю, либо тяжелую, потому что все-таки мы работаем на ноги. Ноги у нас сильные. Должен быть элемент, за которым мы зацепим заборчик. Везде он по-разному. И нам нужен с вами пояс, за который мы будем цеплять себя к талии. Таким образом. Как она цепляется к бортику? В нашем случае способ простой. Зацепили и за карабин. Все, прицепили, зацепили ее к поясу. И все, и начинаем работать. Первое упражнение, которое мы с вами рассмотрим, это будет работа ног попеременно. Ничего хитрого. Натягиваем резину, работаем ногами попеременно, работаем часто, не работаем редко. Второе упражнение, тоже базовое, это работа ног одновременно. По большому счету этих двух упражнений даже хватит просто, чтобы держать ваши ноги в тонусе. Также следующим этапом мы рассмотрим работу ног попеременно на правом боку. Также рассмотрим работу попеременно на левом боку. И рассмотрим работу спиной, то есть позиции как центральный нападающий. Все эти упражнения достаточно простые в техническом плане, то есть если вы уже прошли третью тренировку, вы можете ее выполнять. Если нет, то обязательно приступаем к этой тренировке, только после мы можем выполнять. Что касается, кому это делать, если вы совсем новичок, я бы вам это не рекомендовал делать, потому что по большому счету у вас очень много работы в техническом плане, и нагрузку ноги могут добирать только за счет работы на технику. Если вы новичок, у которого все-таки нет такой возможности работать много именно на технику, вы тоже можете это выполнять. Но при одном условии, если у вас уже стоит правильная и четкая работа ног попеременно. Если вы любитель, то вы уже можете включать эти упражнения, потому что я знаю, у любителей не всегда есть время отрабатывать всю технику, а играть хочется, чтобы ноги были в тонусе. Поэтому, пожалуйста, берем резину 10 минут за тренировку, даже раз-два в неделю, и ноги у вас будут себя чувствовать замечательно. Но профессионалы и без меня знают, что им надо делать. А с технической точки зрения, зачем здесь надо следить? Тут все элементарно просто. Обычная базовая работа ног. Просто следим за тем, чтобы у нас таз не опускался и был на поверхности. То есть, грубо говоря, плавки должны быть у вас практически из воды. По большому счету, нам надо следить только за положением корпуса. И когда мы работаем спиной, наша задача, чтобы мы не падали на спину, а стояли немного отклонившись назад, чтобы у нас ноги работали перед собой. Про упражнения я вам рассказал, теперь расскажу, что с ними делать. Первый вариант самой базовой работы, это мы 30 секунд работаем, 30 секунд отдыхаем. Одна серия, 1 минута. В целом 8-12 серий будет достаточно. 30 поработали, 30 отдохнули. В среднем темпе. Когда это использовать? В своей карьере это было мое любимое упражнение. В понедельник, когда ты приходишь, после выходных, ноги не в тонусе, натянул резину, поработал, 12 минут. Ноги обрели тонус, ну и можно спокойно идти уже стучать и не бояться травмироваться. И в целом уже ноги себя чувствуют хорошо. Также, если для вас 30-30 мало, можете добавлять 40-20. Но также работаем в среднем темпе, без резких движений. Натянули, поработали, ножки почувствовали, расслабились. Да, если вы любитель, я бы включал это упражнение также бы в первую тренировку на неделе. То есть прихожу, тяну резину, и в целом всю неделю можно о ногах особо не беспокоиться. Они у вас будут в тонусе, будут готовы к работе. Если вы новичок, который только там прошел третью тренировку, вы можете тоже выполнять ее в таком же ключе. 30 секунд работаем, 30 отдыхаем. Но первое, что мы должны думать, не о нагрузке, а просто повторяем правильную работу ног. Работаем как можно чаще, держим правильное положение корпуса. Ну и новички на правом боку еще не делают. После третьей тренировки это рано. Но не только на правом, на левом, на правом и спиной. Новички тянут только ноги попеременно и ноги одновременно. Да, если это уже середина недели, или вы просто хотите нагрузить ваши ноги, это можно использовать таким образом. Работаем 20 секунд среднее, 10 секунд мы ускоряемся. Если же мы работаем 40-20, то можем делать так: 20 спокойно, 10 средний, 10 максимально. Если хотите вы, как у нас это говорится, раскрутить свои ноги, сделать, чтобы они работали быстрее, мощнее, чтобы вам было проще выходить из воды, то есть уже это больше к игровому циклу,
это не подготовительная работа. Можно выполнять в таком ключе. Работаем, допустим, если 30 секунд, 10, 10, 10, то есть 10 мы делаем спокойно, 10 средне, 10 максимально. Если вы совсем хотите нагрузить свои ноги, то можно использовать такой вариант. 20 мы работаем максимально, 20 отдыхаем, и опять 20 максимально, 20 отдыхаем, то есть 40 секунд серия. И так делаем, пока мы можем делать. Настоятельно рекомендую в таком ключе силовом не делать перед играми, то есть после последней такой работы у вас должно быть минимум 3 дня, а лучше 4 дня, потому что если вы их сильно убьете, в игре потом вам будет тяжело, ноги будут тяжелые. Как бы это я все встроил в свой недельный цикл. К примеру, я любитель, тренируюсь для себя. Я бы первую тренировку выполнял бы 30-30, либо 40-20, а вторую тренировку я бы уже грузил бы свои ноги. Я бы делал, скорее всего, 10-10-10, либо 20-10. И, в принципе, даже выполняете 2 упражнения в неделю по 10-12 минут. Возможно, вам даже и меньше хватит. Ваши ноги себя будут чувствовать замечательно. И еще один момент по нагрузке. Количество серий должно определять ваша подготовка. Если я сказал 10 серий, ну а вы можете сделать 4, не надо умирать и делать 10. Делаем 4. Потом постепенно вы будете делать 5, 6, 7, 8, 9, 10 и так далее. Потому что я в первую очередь ориентируюсь по своей памяти, это на профессиональных спортсменов. Мы делали по 16 серий, 2 серии по 16 серий. И когда мы работали в штурме с Ладаном, мы могли только одни ноги тренировать 40 минут. Поэтому ориентируемся на свое самочувствие, на свою подготовку. Ну и самое главное у нас это регулярность. Да, какие у нас варианты компоновки этих упражнений? Самый простой. Мы можем всю серию делать. Первую минуту мы работаем попеременно, вторую одновременно. Так, в принципе, можно проработать все 8 минут, все 10, 12 и так далее. Также, для разнообразия мы можем делать ноги попеременно, ноги одновременно, потом сразу на правом боку, на левом боку. Вот у нас 4 серии, 2 повтори, вот уже 8. Повторили 3 раза, 12 серий. Также для разнообразия мы можем вообще полностью идти по всем этим упражнениям попеременно, одновременно, на правом боку, спиной, левым боком. Вот у нас 5 серий, повторили 2 круга, у нас вышло с вами 10. По большому счету, в каком порядке вы их будете делать, большого значения не имеет. Вы можете разнообразить свои тренировки, как вы хотите. Я лишь вам дал готовые шаблоны, а вы можете на их основе строить свои тренировки и получать, главное, от них удовольствие. Сейчас я для вашего удобства все эти серии выведу на экран. Можете переписать, можете сделать скриншот. На этом я с вами прощаюсь. Увидимся на следующих тренировках. Всем пока.